А вы знаете, какая нация считается самой храпящей в мире? Это корейцы. У них наблюдается некая природная предрасположенность, которая заключается в довольно длинном и мягком небе, что способствует храпу. Чаще всего от этого затруднения дыхания страдают мужчины. Предлагаю разобраться в причинах и методах борьбы с такой проблемой. Мужской храп до сих пор считается чем-то вполне обычным и естественным. Но это не просто особенность организма, на которую можно закрыть глаза. Храп может заметно ухудшить самочувствие и нарушить работу сердечно-сосудистой системы. На этой картинке мы видим последствия храпа. Самое опасное – ожирение, гипертония, инсульт, инфаркт миокарда и импотенция. Из-за чего же возникает храп? Первая причина храпа у мужчин связана с функциональными особенностями, такими как нарушение качества сна, прием алкогольных напитков либо седативных средств. Второй причиной храпа у мужчин могут быть различные анатомические особенности, связанные с патологией верхних дыхательных путей. Иногда колебания стенок глотки, которые, собственно, и производят звук храпа, оказываются столь велики, что периодически полностью закупоривают просвет верхних дыхательных путей, создавая препятствие потоку воздуха, и он не может попасть в легкие. Возникают дыхательные паузы. Это уже не простой, а осложненный храп, синдром обструктивного апноэ сна. Именно такая ситуация чревата неприятностями для храпящего. А как бороться с храпом? Сон на боку с приподнятым положением головы, отмена приема седативных средств, прекращение приема алкоголя и курения, а также уменьшение массы тела. Согласно исследованиям, курящие и регулярно выпивающие люди страдают от храпа значительно чаще тех, которые ведут здоровый образ жизни. Объясняется это состоянием слизистой оболочки дыхательных путей, поэтому все зависит только от вас. Вести здоровый образ жизни – это лучшая формула здоровья. С вами был Дмитрий Шевцов, и до новых встреч на телеканале ОНТ.